Скажите мне, а что теперь нам всем с этим делать? Ну, президент пока не подписал, но вот с этими двумя антикоммунистическими, антифашистскими законами. Да ничего не делать. Давайте возьмем рамку, как всегда, максимально высоко, Артем. Да? Что такое 1 мая, что такое фашизм, что такое коммунизм и все остальное. Это левая идея. Вот какой-то дурак может сказать, что это фашизм – это правая идея. Ну, мы можем так сказать, но на самом деле это антитеза к левой идее. То есть, это все это обыгрывание левой идеи, и вся передача, я так понимаю, пройдет под эгидом левой идеи. Надо разобрать левую идею, и тогда будет понятно, в чем э, смысл первого, девятого и всех остальных. А левая идея понятна. Левая идея – это дальнейшее развитие просвещенческого проекта, который в конце 18 века сложен был Жан-Жаком Руссо, Руссо, Дидро и прочими вольтерами. Да? Это просвещенческая идея, все должны быть одинаково выучены, да, хорошо. То есть понимать, если, рационально принимать решения. Это вера в разум человеческий. Что разумом можно управлять. Но это же только половина правды. Разумом можно управлять, но только разумом управлять не получается. Как бы, он, с тех пор человечество имеет проблемы с желанием управлять своим существованием разумом. У, у него не очень получается. Оказывается, страсти имеют не меньшее значение, да, чем разум. Вот насчет страстей. В парламенте тоже были такие довольно нешуточные страсти вокруг этих законов двух. И вот в изменениях, я вычитал так коротко, которые они такие переголосовали, да, то есть разрешили все-таки в музеях хранить там на выставках, да, не трогать все эти награды, да, награды не трогать, да, документы для наград, научную деятельность не трогать, надмогильные сооружения, да, могилки не трогать, места захоронения и так далее и тому подобное. Ну все, можно выдохнуть, все, все красиво красиво, да, но надо понять вот, следующую вещь. Как бы, да. Украина же не проводит самостоятельную политику. Когда мы голосовали за антикоммунизацию, антинацификацию, да, как это назвать, нацифизацию, получается, что есть... Антифашизацию. да, есть абсолютно левая Россия, левая, Справа есть абсолютно левая, например, европейская интеллигенция профессура, потому что вся европейская профессора, за редким исключением, и американская, это леваки, причем в таком неотроцкистском нео варианте жесточайшем. И Буря, на самом деле, и на Западе я поняла.